И всем привет, ребята, с вами я, Дринка Маус, и сегодня я буду озвучивать историю «Стук». Автор пишет, что рассказ будет идти от лица девушки, в дверь которой каждую ночь кто-то стучит. Одну секунду я открою ее, чтобы вообще не было рекламы. Я как раз денег нафармила. Все. Погнали. Все началось месяц назад. Эти шорохи и странные поскрипывающие звуки не дают мне покоя. Каждый день происходит в страхе. Я не знаю, что мне делать. В общем, больше об истории. В тот самый день я была на учебе. Весь день я проходила по кабинетам и, сидя за партой, слышала лекции от преподавателей. Лишь в 7 часов вечера я пришла уставшая домой. Поначалу я не замечала этих стуков, так как была уставшая и сразу ложилась отдыхать. На следующий день мне написала староста. «Лика, сегодня мы не идем в универ, у преподов совещание». «Хорошо, спасибо». Я была очень обрадована этой новостью, ведь так не хотелось идти снова в универ и сидеть 5 пар. Этот день я решила посвятить лежанию на диване и просмотру сериалов по ящику. Через полчаса я задремала, проснулась от стука в дверь и подумала: боже, только бы не арендодатель. Я подошла к двери и посмотрела в глазок. Никого. Махнув на это рукой, я пошла в комнату смотреть телевизор. Но не успела я взять пульт, как в дверь снова постучали. «Блин!» – уже в голос сказала я. Я начала злиться, подошла к двери и стояла минут 5. В дверь опять постучали. Я замахнулась над дверью и ударила со всей силы рукой. Все стихло, и я поняла, что тот, кто стучал с той стороны, сильно испугался и не ожидал такого поворота событий. Только я собиралась отойти, как в дверь постучали с большой силой. В одну минуту я подумала, что дверь слетит с петель. Я остановилась, и в квартире повисла гробовая тишина. Почти сразу я услышала, как кто-то или что-то дышит в мою дверь. Еще протяжно так, будто с легкими проблемами. Потом смех такой издевательский и отдаляющиеся шаги. Честно сказать, я очень сильно перепугалась. Мне было страшно оставаться здесь. Вы, наверное, скажете: так нашла бы себе другую квартиру. Где я в Сибири найду недорогую квартиру со всеми удобствами? Денег нет. Ехать тоже некуда. Ну что ж, позову батюшку, вдруг он мне поможет. Уже ближе к 9 приехал батюшка. Я встретила его радушно и впустила в квартиру. Невысокий, пухлый, улыбающийся мужичок. Как только он зашел в квартиру, сразу же поменялся в лице, достал маленькую книжку и начал читать молитвы. Осветил квартиру святой водой. Я уже хотела закрыть за ним дверь, а он меня за рукав рубашки ухватил и тихо сказал: «Ты лучше вещи собирай и в другую квартиру уезжай. Ух, чую я, что нечистый дух у тебя поселился. Чувствую, что он смерти твоей хочет». Я очень напугалась, высвободилась из его цепких рук и закрыла за ним дверь. Я долго думала над его словами. Но что мне делать? Родителей уже давно нет на свете, денег тем более, куда мне ехать? В тот же вечер я решила найти новую квартиру. Спустя некоторое время стуки возобновились. Мне стало еще страшнее выйти на площадку и посмотреть, что за дверью. И речи быть не могло, ведь я верю в сверхъестественное. В 2009 я прочитала все страшные истории и пересмотрела множество фильмов ужасов. Раньше мне казалось это нереальным, но теперь мое мнение изменилось. Через один день началось то, что до сих пор плотно завесло в моей памяти.
Я проснулась ночью. На часах было 2 часа 27 минут ночи. У меня перед кроватью стоит шкаф. Он всегда закрыт на маленькую щелку. В эту ночь он был открыт нараспашку. На утро я не придала этому особого значения, но после того, как это повторилось, я сильно перепугалась. Не может же шкаф без причины открываться вторую ночь подряд. Еще и сам. Мне написала староста. Лика, завтра мы всей группой едем в музей в 14:30. Ты с нами? Я была готова хоть жить в этом музее, только бы не видеть то, что происходит ночью в моей квартире. Поэтому немедленно согласилась. Да, я поеду. Это абсолютно бесплатно. Нужно только взять деньги на проезд. Хорошо. Я положила телефон на тумбочку, легла на кровать и отвернулась к стене. Хотелось заткнуть уши, только бы не слышать этот надоедливый скрип, но сил уже ни на что не хватало. Пока я была погружена в свои мысли, я заметила, как открывается дверь и раздается этот мерзкий скрип. Я была одновременно напугана и зла. Мне это так надоело. Я не выдержала, схватила телефон и пошла к своей подруге, благо она жила на пару этажей ниже меня. Когда я постучала в дверь, она очень быстро открыла. «Опять всю ночь спать не будешь? И тебе привет. Ты чего шарахаешься в 2:30 ночи?» У меня тут такое...» «Заходи и рассказывай». Я прошла в ее квартиру, села за кухонный стол и все рассказала. Соня лишь посмеялась и сказала: «Господи, ты что, шкафа боишься? У нас же дом неровный, вот она и открывается. У меня тоже так». «Да нет же, я щеколду сделала, даже гирями подпирала, на утро все равно. Эта дверь нараспашку». «Ну...» В ту же секунду раздался топот в подъезде, будто кто-то спускается по лестнице. Да еще и так быстро. Каждую ночь одно и то же. Она встала со стула и собиралась открыть входную дверь, но в паре метров от нее застыла и повернулась ко мне. На лице ее был страх. Она тихо подошла ко мне и сказала: «За дверью кто-то стоит». Мы затихли и слушались. За дверью действительно кто-то стоял и тяжело дышал, потом сильно ударил по двери. Но дальше хуже, издался пронизающий вопль, а за ним истерический смех. Софа посмотрела на меня обвиняющим взглядом. Я стояла в полном шоке и ступоре. А затем кто-то начал дергать за ручку. Соня подошла к двери и закрыла ее на 3-й оборот. Раздался истерический смех. И она сказала: «Ладно, я тогда к вам через балкон зайду». И снова истерический смех. У Сони над входной дверью висели 3 иконы на гвоздях. Она подорвалась, сорвала одну икону с гвоздем и прыжками подбежала к балкону, взяла кухонный нож в руки и встала перед дверью в ожидании. Стояли мы так минуты 3. Я думала, что никто не придет и ломиться в квартиру не будет. Ага, не тут-то было. На улице сидели какие-то малолетки и матерились на весь двор. Когда мы с Соней услышали, что они орут, как резаные, сразу же притихли и стояли тихо, как мыши. У подруги в квартире очень жарко, и на ночь она всегда открывает окно на кухне. Как только я это вспомнила, подорвалась с места и пошла на кухню. Лучше бы я этого не делала. То, что я там увидела, было неописуемо. Окно было открыто нараспашку, как и всегда, а из окна торчала узкая и вытянутая голова. Оно заметило меня, и снова раздался этот истерический смех. Меня поразило, парализовало, но через секунду отпустило. Оно начало залезать в окно. Я увидела эти жуткие руки и ноги,
Было ощущение, будто это не привычные всем руки, а палки, прибитые к худощавому телу. Волос у него не было, только худая и узкая башка с пустыми глазницами и зубастым ртом. На столе лежал нож. Я, подобно металлю, запустила нож в его голову и попала. Пока оно было отвлечено от меня, я подбежала к этому чучелу и кинула его вниз, закрыла окно и отошла. «Какого дьявола ты здесь делаешь?» Оно хочет. В этот момент стекло вылетает из оконной рамы, а осколки падают на пол. В окне снова показалось это худощавое подобие человеку. Соня схватила меня за руку, закрыла дверь на кухню и забежала в ванную. Как только она закрывает дверь, раздается грохот, и кухонная дверь вылетает с петлями на пол. А затем все затихло, но ненадолго. Послышались шаги. Она ходила по квартире и что-то напевала себе под нос. Снова разобрать мы не смогли. Шаги то затихали, то возобновлялись. Лишь под утро они прекратились. Я спала, а Софа выглянула за дверь. Дальше с ее слов. Открываю дверь, а там вся квартира разгромлена до неузнаваемости. Дверь на кухню выломана и переломана напополам. Большая часть моей посуды разбита и раскидана по всей хате. Ножи раскиданы, а почти весь пол был залит кровью. Соня меня разбудила, и мы начали убираться. Убрали все за 2,5 часа и решили подняться ко мне. Дверь даже открывать не пришлось, ее там просто не было. Мебель раскидана и перевернута, на полу валяются бумажки и осколки разбитой посуды. Шкаф по-прежнему был открыт. С подругой мы убрались, а шкаф этот на помойку вынесли из квартиры. Я съехала и переехала к подруге. Пока что все тихо. Но кто знает, вдруг оно еще вернется. Да, вот такая вот интересная история была. Вот. Все, хрестик. Все. Да ну, я же вышла. Да, такая вот была история про стук. Длинноватая, но история. Надеюсь, вам понравилась моя озвучка. За некоторые ляпы или невыговоренные слова извиняюсь. А с вами была я, Даринка Маус. Всем спасибо, всем пока.